Сподіваюсь, ви готові до перегляду нашої програми. Мостилися зручно і чекаєте свіжу порцію цікавої інформації про кого-то відомого і талановитого. На цей раз я вас знайомитиму з Юлією Войс. Ця артистка не тільки співає пісні, а й сама їх складає. Причому першу пісню написала Уявіть собі у 14 років. Зараз її знають в Україні і далеко за межами нашої держави, як талановиту співачку, композиторку, актрису, а ще вона власниця розкішного голосу, неповторного тембру, красивої душі та фігури, стверджують прихильники Юлії. Твоя сольна кар'єра почалася ну з виходу. можна сказати, я знаю, що ти співаєш 14 років, от, але перший кліп тебе вийшов мой ангел», який ви знімали у Польщі. «Где ти, мой ангел» Скажи, у тебя я польская коренья? Почему чему снимал из-за кордоном? Почему не в Украине? С размахом решили ага. <laughs> начать карьеру в Польше, потому что красиво, потому что захотелось выехать в Европу заодно и посмотреть, как оно там все устроено, потому что Володя Якименко там имел возможности снять на красивых локациях то, что было изначально нами задумано. Вот. Хотелось сделать красивое, яркое европейское видео, что, собственно, получилось. И песня красивая получилась, и до сих пор эта песня, знаешь, по контенту и по всему остальному, она какая-то вот такая знаковая для меня. Это хорошо, что я уже на сегодняшний день не артист одной песни, но именно эта песня она настолько сильная, что мы по сей день находим в Ютубе такие исполнения интересные, вот разных людей, знаешь, Color. там ансамблей, mm -hmm. молодых певиц, там певцов под гитару, девушек танцующих с туалетной бумагой где-то в поле. Вот, ну, бывают по-разному, их невероятное количество много, и радует, что вот эту песню до сих пор помнят и действительно очень любят, и с нее вот я начала свой старт, и это было ярко. Добре. а продюсирование подобается тебе взяли. Вот можешь сказать еще це, например, твое? Понимаешь, что делаю? Я, я не могу сказать, что я э, уже занимаюсь, ну, занимаюсь полноценным продюсированием, потому что э, если Але такое сказать, є. если такое сказать, то это слишком много на себя взять. В нашей стране вообще очень много людей, которые любят использовать этот термин, но не до конца понимают его значение. Вот э, если честно выражаться, на сегодняшний день, наверное, в большом понимании вот продюсер, я вот свой собственный продюсер. Хотя еще есть еще много людей, которые тоже решают за меня, что и как мне делать. Вот команда. А сам продюсирование это чуть-чуть другое. Я просто направляю человека, говорю, помогаю, как ему спеть правильно. Могу, соответственно, написать песню, что в последнее время у меня очень быстро, здорово получается совершенно разных стилистиках я сама не ожидаю себя но э, это бывает очень по-разному и людям это нравится они ко мне обращаются и даже певицы как бы это ни было ревностно да они тоже вот обращаются светом, советами hmm. это мне помогает такая рысая досить тонка наша мы шоу в бизнесе еще mm -hmm. певачки изверталась до спевачек за порады Ну смотри какие есть же адекватные певицы а есть просто уже звезды ну no, есть такие так Дождешься меня взглядом одним. Угу. Я, ты сказала, что ты займаєшся саунд продюсуванням Ну, намагаєшся Ну, и свои, да, и не только. И я знаю, что нещодавно вийшов кліп Ну, oh, где ты выступала режиссером. Скажи детально про эту видеоработу. Я знаю, что там, mm -hmm. это такая трещинка и социальная тематика, потому что там снялись детки. Знаешь, она может считаться как социальная, но на самом деле она просто очень философская тематика. Песня называется «Тишина гармония". Она возымела огромный резонанс. Среди людей, особенно которые естественно видели эту работу, среди людей, которые знают, что это за дети. Вот кто-то это очень яро критиковал, потому что говорил, что это вообще эксплуатация детей с недостатком до да, определенным. Кто-то говорил, что это гениально. Вот. Но наша задача была сделать так, чтобы люди просто задумались. Вот, ну, поэтому, церковь. да. Я просто расскажу вкратце, что снялись в этом клипе не мои сусиды как выразился один музыкальный телеканал знакомые. Да, наверное, просто не вникнув и не досмотрев до конца клип. Вот. А дети инвалиды с ограниченными возможностями, глухонемые, дети, которые общаются исключительно с сурдопередом, и они вообще ничего не слышат и не говорят. Вот. Это детки из киевской интернет-школы номер 18 вот. Очень талантливые, очень яркие дети. Я получила безумное удовольствие, общаясь с ними мы каким-то образом действительно с ними общались. Мне пришлось очень говорить громко на площадке, потому что некоторых из них действительно развиваются временем, они уже понемногу начинают понимать и слышать, если это детки постарше. Вот. И все, что сказано в этом клипе, все, что сделано в этом клипе, это то, что вот они поют руками эту песню, выражают свои чувства, они действительно их искренне выражают, они каждый из них очень характерный. Так вышло, что вот их всех передо мной поставили, знаешь, и когда вот я пришла смотреть, в вот этой школе, они все на меня так смотрят, и я говорю, Юр, этот или этот, какой из них он говорит, ты понимаешь, что нельзя выбирать уже, все, снимаем всех то есть всех 12 или сколько там, да, сколько их было 8, 12, где-то больше 10 немножко да, человек да. вот, и мы их всех сняли, и мы не пожалели философия глубокая, каждый может трактовать по-своему, На проще один раз посмотреть или много раз посмотреть послушать песню, песня одна из моих самых любимых написана замечательным автором Димой Бановым очень талантливым, я считаю, вот, поэтому смотрите, слушайте, те, кто не не понял, смотрите еще раз <laughs> Может вы что-то поймете Чи учила ты сурдопереклад Когда с ними общалась? У нас навода? был переводчик, у нас, к сожалению, не было Совершенно этого времени вот. Но для нас это не было совершенно преградой Переводчик все очень быстро переводил А все, что объясняла я, я настолько Тоже по-своему жестикулировала им Что они меня mm -hmm. понимали автоматически Мы горим И раним мы Словом издалека. Так легко, где тишина? Давно е всі журналісти обговорювали тему Юля Войста та Ірина Білик. Я хочу просто задати а питання. Тишніла, На, я хочу задати питання з того, що е в тебе образ такої дівчини, вам з самого початку, коли ти з'явилася, потім у Ірини Білик е з'явилася така ж зачіска, як у тебе. От потім в тебе в кліпі знявся і -е чоловік. Е Дмитро Куляденко, скажи, це був піар все ж таки, чи просто так зійшлися знову планети? Так воно просто вийшло. Mm, знаєш, ми вже тогда просто з Дімою прикололись. Чесно, на фоне всего цього. потому что были какие-то сравнения часто с прической, причем я не могу сказать, что я первая так постриглась, я изначально появилась но эта стрижка, а сейчас у меня бену другой бену. уже немного образ, да, но это просто моя длина, мы там лавируем, делаем из этого какие-то вариации, вот, а есть певицы, они там радикально как-то меняются, это тоже их право, вот, и как-то вот из-за того, что там человек подстригся, да, другая артистка, начали что-то сравнивать, ну, мы не можем запретить, знаешь, говорить, что-то говорить, о чем-то говорить в прессе, мы нашли какие-то фотографии, э, очень обидные, Это была достаточно живая такая тема, вот да, в э -э... период где, может быть, какие-то ракурсы, что-то там очень совпало. Но я считаю, что мы с этой певицей совершенно не похожи ничем абсолютно, ни нашими какими-то там данными, ни внешними, ни харизматичными, ни вокальными. Вот. И публика у нее совершенно другая, и я очень уважаю этого артиста, потому что я выросла вообще на ее песнях, если с того начнем. Да? Вот. Поэтому ну, поговорили, забыли. Вот. И для любого артиста все равно это какой-то да, оказался пиар. А все, что с Димой возникло, ему там возня... ну, сняли его у себя действительно в клипе, после чего там даже возникла у вас какая-то симпатия, мы что-то там ходили вместе на тусовки, какое-то время там общались, вот он там дарил мне какие-то тоже подарки, что было очень приятно с его стороны, вот, все это тоже как-то муссировалось, но мы просто уже решили поприкалываться, потому что у нас была задача снять какого-то яркого персонажа в клипе, очень ярком клипе, который должен был запомниться всем, и действительно я предложила уже снять Диму, говорю, давайте снимем Дима, он яркий, он очень прикольный, он талантливый, вы действительно эпатажные. Это будет здорово и очень живо. Mm -hmm. Доброе. Я сказал на початку программы, что самая артистка, адже ты играешь в театре. Вот. Спасибо. Да, расскажи, расскажи, вот как так стало, ты играешь в э, досить такие цикавые пьесы, связанные зв... с женщиной, которую палят» <laughs> Жанна Дарк, сколько раз ты уже играла э, у эти пьесы? Много знаешь, раз она... уже палили да. меня, я тебе скажу, много вот. раз. Я застался. стало, почему а... ты решила <laughs> играть в, в, в театре? Я ничего не решала, честно тебе скажу, все mm -hmm. решили за меня, может быть, это была судьба, такой яркий период жизни, когда, э, знаешь, слава Богу, вот сразу после этого же «Народного артиста» сколько мы раз это не обсуждали, не переминали вот со всеми, да, кто меня спрашивал. Но ну, это в моей жизни просто было. Это было яркое событие. Потом сразу возникла белая ворона. Вот у нас Анатолий Хостяков, народный артист Украины. Это гора и величина нашего, скажем так, театрального вашего бизнеса, да. Человек очень авторитетный. Он меня увидел как раз вот прямо в одном из прямых эфиров в Москве. Они вообще думали с Наташей Сумской, с Натальей Вячеславовной, что я вообще москвичка. Я думаю, а куда нам, нам, нам до нее не дотянуться? Потом они из-за меня начали смотреть этот проект, вникли, что я, оказывается, родом вообще из Херсона, и с Украины. Они меня каким-то чудом вызвонили, нашли и сказали, что «Юречка, приедьте, пожалуйста, на кастинг. Не сложно ли вам там в онлайн-режиме как-то выучить эти партии? Хотели бы вас видеть в качестве рукоперы, ой, точнее, солистский рукопер Вороны сыграть Жанну Дарк. Я мечтала себя увидеть когда-то в подобном амплуа, в подобной роли, потому что такие роли, честно, даются не каждый день, не каждому, тем более в таких масштабных театральных проектах. Я до сих пор на сегодняшний день уверена в том, что это самый грандиозный театральный по крайней мере, те... из рок да, даже... проекта в Украине. Он повторяется, он повторяется нечасто. Дорогие зрители, спасибо вам за ваше внимание. Был чудесный эфир. С вами была Юлия Войс. Я вас всех люблю. любви, от тоски Чтоб узнать, мы близки Острыми гранями Мы горим и раним мы Тайнами в голосе Что же мы, как и все? Где тишина? Извини, что не снес Острыми гранями Мы горим и раним Мы словом издалека Что ж печаль так легка? Где тишина, там гармония Мы не мелодия Жаль, но сентария. Обречена Мы в где тишина. Скажу вам по секрету: у жовтні Юля Войс святкує день народження. Кажуть, краще пізно привітати ніж ніколи. Тож ми її вітаємо. Нехай зростає її популярність, поповнюються архіви музичними відеокліпами. Вам же я бажаю гарного настрою і призначаю нову зустріч рівно за тиждень. Бувайте!